Привет! У нас сегодня факт про конопляный чай, который мы не говорили до этого. Но когда люди узнают про него, они обычно реагируют вот так. Да ладно! Так вот, этикетку для конопляного чая нам нарисовала нейросеть. Ну, почти. После разных запросов, которые мы скормили ей, финальным вариантом оказался вот этот вот, который сейчас красуется на баночке. Кстати, совсем скоро выходит новый конопляный чай с шиповником. Он также будет доступен на Яндекс.Маркете, поэтому заходите, заказывайте, покупайте.